Ты поговорил с Вельвой? На твои вопросы ответили? На некоторые, да. На другие я отвечу сам. Как думаешь, Вилли найдется место в нашем поселении? Он сказал, что хочет жить вместе с нами. Разве он не станет ярлом этого Шира? Сложно сказать. Есть и те, кто хочет видеть на этом месте Трюгве. Эйвор, Трюгви не хочет власти. Чувство долга зовет его умереть вслед за господином. Ни в коем случае. Отец не дозволил бы такой глупости. Как еще мне почтить своего ярла? Мое время прошло, будущее в твоих руках, Вилли. Костер лишь для моего отца. Ты должен жить. Я запрещаю тебе бросаться в пламя. Не допущу, чтоб ты жертвовал собой. Это запрет старого друга Вилли или нового ярла? Человека, который хочет, чтобы ты одумался. Вилли, Трюгве. В обоих жива часть духа Хеминга, но оба боятся занять его место. К чему терпеть столь нерешительных людей и держаться в стороне? Ты можешь захватить Шир. Он не мой по праву. Дом, где ты спишь, вершина, что ты покоряешь, серебро, что ты берешь, все они твои. Какой толк от твоей сдержанности? С Ноттингем Шир достоин славного ярла. Того, кому можно доверять. Вилли любим людьми Шира, но не готов стать их вождем. Он может научиться, но захочет ли? А Трюгве, он крепок духом, мудрый, верен наследию ярла Хеминга. Может, даже слишком. Но с годами жажда жизни оставила его. За ним не пойдут люди. Ты не можешь! Я не позволю! Я не прошу у тебя разрешения, лишь прощения. Боги, Эйвор, останови этого глупца! Трюгве, такое решение дорого обойдется. Всему Ширу тяжко будет без тебя. Но у меня никого не осталось. Смысл моей жизни на том костре. Ты не прав. Когда люди просили отца о помощи, кому он обращался за советом? Ярл Хеминг был моей скалой, и все решения он принимал сам. Будь Хеминг жив, разве он не сказал бы, что твоя мудрость нужна народу Шира? Ты поклялся умереть вместе с ярлом? Или служить тому, во что он верил? Я буду жить! Ты мудр, Эйвор! Мудрее, чем мне казалось! Эйвор! Сунева! Дозорные заметили пиктов в чаще. Вилли погнался за ними. Жаль, что палка меня не разбудила. Куда он пошел? Поднимем остальных. Кто знает, сколько там пиктов? Я и сам с ними справлюсь. Где они? Рядом. Я покажу. Ярость поглотила его без остатка, Эйвор. Весь этот гнев и печаль выплеснулись наружу. Палка никогда не умел сдерживать свои чувства.
Это должно было случиться. Мне стоило быть внимательнее. Не вини себя, Дрэнк. Я всегда приглядывал за ним. В детстве, да и сейчас тоже. Пусть Вилли выпустит боль, что накопилось внутри. Но я хочу убедиться, что он не попадет в беду. Слава Одину, что палку оберегаешь ты, брат Волка. Ради семьи я сделаю все, Сунева. Без лишних вопросов. И ради тебя тоже. И ради любого из клана Ворона. Мы знаем, Дрэнк, потому и верны тебе. Вот, Эйвор. Отсюда Вилли погнался за врагом, увидев, как убили лазутчика. Я вернусь в Хэмторп и прослежу, чтобы наши люди были наготове. Прошу, будь осторожен, Дрэнк. Стань моими глазами, Сюнин. Нужно быть осторожнее. Отлично. Ты мне сейчас пригодишься. Посмели мешать нашему горю! Стой, Вилли! Все. Они мертвы. Да. Я видел петухов по бойче. Как ни странно, я тоже. Что это за звук?
Ром? Шаги. Нужно отступать. Со мной. Быстрее!
придется держись рядом. Волнующе, правда? Будто мы снова дети. Напроказничали и убегаем. Палка, будешь болтать, когда мы выберемся отсюда живыми. Стоило это есть. Клянусь молотом Тора, сердце забилось быстрее. Отвага и глупость, точно как в юности. Помнишь остров к северу от Ставангра? Помню. С берсерками Кьотви Жестокого. Здоровенные тролли с пеной на губах. Мы смеялись над ними с деревьев. Ха-ха! Помнишь того, что надрался? И бегал голый. Пока искал нас, яйца отморозил. А потом воспылал страстью к сугробу. Ты был рад вестям от меня. Я гадал, чем ты занимаешься. Но рад был узнать, что ты жив. Как раз думал, не пошел ли ты по стопам отца. Стал ли во главе своего клана. Ну, теперь ты знаешь. Я предпочту оставить свой клан на твое попечение. Нет, так не пойдет. Став ярлом, мой отец не мог опереться ни на кого. И все же он преуспел. Но я не мой отец. Я просто хочу странствовать. Думаешь, Слейпнир готов был бы стоять в конюшне, какой бы красивой та ни была? Эй! За что это? Вилли, у тебя есть друзья. Как насчет Трюгве? Меня? Клана?
Да, я это знаю. Нельзя странствовать вечно. Не забывай, те, кто с тобой рядом, любят тебя. И продолжат любить, если не оттолкнешь их. Я понял, о чем ты говоришь. Тугодум ты, палка. Петух Драугар? Такое вообще возможно? Даже не верится. И водка. Пламя, растворенное в воде. Честное слово. Вилли, хоть твой отец и умер, мне хорошо, весело. Ты не гадаешь о том, как бы все обернулось, не окажись мы по разные стороны Северного моря так рано? Какие приключения мы пережили бы? Набеги, битвы, слава. Интересно, кем бы мы стали друг другу? Нет, я не погружаюсь в память о прошлом. Иначе трудно жить настоящим. А это не по мне. Я пойду спать. Нас ждет долгий день. Тебе пора? Так ведь я и глаз не сомкнул, было о чем подумать. Похороны, тены. Мне нужно идти. Понимаю. Увидимся. Вилли уже ушел. Думаю, чтобы подготовиться к похоронам.